Слушаем еще раз звук. Исправили ли Автомир этот косяк с тормозами? А нет. Вот я включаю снова драйв. Даже подсвечим. Да. Включаю снова драйв. Это супер, это я на тормозе стою. Говорят, что проблема была в сетке от кошек. Но проблема не в сетке от кошек. Угу. Покрутим теперь руль. О! О! Еще раз. И еще раз покрутим рулем. Проблема-то никуда не ушла. Тормоз я нажал до конца. В общем, все. И где-то это скрип именно с правой стороны, когда переключаешь коробку и держишь на тормозе. В общем, все. Привет, Автомир. Ждите меня снова.